Сегодня мы в Гюмешлюке, завтра обещают дожди, так что последний шанс понаслаждаться погодой. Ужасно много народу, просто невероятно. Парковка вся полная, рестораны заполнены, люди, по-моему, вообще на всех углах, на которых только возможно. Конечно, кайф, да. После сидения заперти вдруг ощутить свободу потерянную. Туфися. Кайфучки. Mustiş, which island is this? Tavşan. Huh? Тавшан? Вот этот вот островок под названием Тавшан по-турецки значит кролик. And this one? Посмотрите на водичку. Просто как в сказке. Телефон бы не уронить. Прозрачненькая. О боже, we're living in paradise. Ой, я думала, это кто-то спит. Ай! Провалилась. Ну тут уже, где моря нет, людей нет. Рыбные ресторанчики. Все как обычно вечером. Здесь очень красиво, все светится в огнях, деревья украшены гирляндами, ну, по крайней мере, были, сейчас что-то их срезали. И прям такое волшебное царство у воды. Ну вот. Народ, народ, народ. Просто такая длинная очередь из людей. Here, Мустиш, давай. О, вот это классно, кстати. И у них, по-моему, еще несколько таких фигур, очень стильных. Вот сейчас хотели присесть в кафе, сказали, что нет мест. Потому что все заполнено. Кот! Кот, скажи что-нибудь. Передает всем привет, кот. Из Гюмешлюка, из солнечной Турции. Глазки классные, красивые. Зеленые. Кот, что ты жалуешься? Но не рай ли это на земле? А мы, по-моему, вот здесь, когда еще все было закрыто, приезжали посидеть на ступеньках какого-то дома. Просто пили чай, смотрели на море. Детишки вон купаются. Люди загорают. А, нет, вот это место. Here's the place Mustish used to come. Вот, да, здесь такая широкая ступень. И вот мы здесь сидели, кайфовали. Навес тут такой удобный, от солнца защищающий.
Ну все, лето летнее. Походу, вот тем, кто не хватило места. And for those people who just were left without any cafe place, they organized their own stuff. Ну что, очень даже и удобно, почему нет? Ну, она не юные купальщики. Да, что еще детям нужно? Босиком. А кто-то вон сидит вот так, просто в своем садочке. И соблюдает социальную дистанцию. Вот еще один кайфушник. Ого, не зеркали. We almost reached the end, да? Что, может, до конца дошли? Не солоно хлебавши. У нас с собой не стульчика. О, ничего себе. Тут даже вон на последней точке и то куча народу. А нет, там вон есть еще куда пройти. У нас с собой, да, ни стульчиков, ничего. Мы хотели сделать чай в термосе, в итоге чай не сделали. Что-то как-то забыли. Уже на выходе вспомнили. И за кофе в Starbucks не заехали. Ну, сейчас что-нибудь возьмем. Вот такой вот гемишлюк. Еще один кусочек края. Ну вот, мы решили здесь остаться. Нам столик сейчас обещали организовать. Вот эти девчонки поднимаются. Вот эти штуки, кстати, я очень люблю. Это тыквы такие высушенные, и там проделаны узоры и раскрашены. Они иногда инкрустированы чем-то похожим на стекло, и очень красиво светится вечером. Такие лампы. You're gonna sit here, да? Наш столик. Тут у нас даже вон подводной охотой занимаются. Оп. Böyle kompozisyonlar güzel. Kissing. Öt. Tık. Дурные псы такие. Мустиш у меня пошел разнимать собак дерущихся. Собачник мой идет. Ребят похож на наших ребят. Интересно, наши или не наши?
Nичего, you managed, Мастиш? Ben bir şey yapmadım abi. Show muscles. Ну все, у нас отличный день. Море просто такого молочного цвета. Вот, наверное, видео не передает. Но цвет очень такой прям успокаивающий, релаксирующий. Пес! Еще один пес! Ну вот, если есть рай на земле, то он точно здесь. К нам, кстати, сейчас подошла полиция и сказала, чтобы без масок не ходили. Ну, точнее, не к нам, а они патрулировали, ходили. Там сколько было? How many people? Мастиш? 4, something like that, police. 4 человека. И мы такие, ладно, ладно. Так что вот так. Хотя люди, конечно же, сидят в кафе без масок. Тем не менее, полиция ходит и требует маски на лицах.